Как-то повстречались посередине большого океана два ветра, южный и северный. Она белоснежная и холодная, снежными узорами была навьюжена ее красота, стылыми ветрами отточены ее изгибы. Ее морозное дыхание было губительно для живого. Толстыми льдами покрывалась вода от ее голубых глаз. Ее красивая, заунывная песнь разносилась на большие снежные просторы, которым не было конца и края. Любила она подниматься на самые высокие вершины и там кружиться бураном вниз. Ее искусные рукодельные снежинки были не похожи друг на друга. Он, поджарый и смуглый, сотворенный песнью раскаленных дюн, полный сил и душной влаги, будто пустынный оазис. Его красота была жаждой казавшегося миража. Он был быстр и силен, поднимая в воздух клубы песка и играя барханами, будто в кости. Все живое поклонялось его теплым дуновениям. Его песнь, мягкий бриз шепотом моря, разносился далеко за пределы континентов. Никогда до этого момента они не видели друг друга. Их руки вдруг соприкоснулись в нежном порыве странного чувства. Раскаты грома сотрясли пространство, а их откинула мощная сила. Грозы тысячами игл впивались в воду. Но сколько бы раз они ни пытались дотронуться друг до друга, все повторялось вновь. Потоки чувств уже не могли остановить их. Он чувствовал ее пронзающий холод, она же ощущала на себе его пылкий жар. Она чувствовала от него запах пряностей, духоты, благовоний и солнца. Он ощущал приятный запах чистоты и свежести, которого так не хватало в знойных пустынях. «Пойдем со мной, я покажу тебе красоту мест, откуда я родом», — сказал южный ветер. Северный ветер ничего не ответила, но призадумалась. «Хорошо, но ты должен будешь вернуть меня обратно через некоторое время, ибо силы мои будут иссякать. Непременно, обещаю». Отправилась северный ветер на огромном айсберге льда, поддуваемые задорным южным ветром. Неслись они быстро, преодолевая большие расстояния. Южный ветер рассказывал ей про корабли, путешествующие в разные страны, про караваны, бороздящие пески пустыни, про летний тропический дождь, про радугу и разные цвета природы, про дивных животных, про неповторимые запахи. Северный ветер слушала и удивлялась такой красоте и разнообразию жизни. Она ничего подобного раньше и не слышала, и не могла представить, что где-то там за холодным океаном есть такое. Она вспоминала свои безжизненные равнины, покрытые холодом и непрекращающимися буранами. Заслушалась она дивным рассказом. Он рассказывал ей байки моряков, рассказы редких путников и передал ей шум восточных базаров. Южный ветер на радостях гнал айсберг все дальше и дальше от родных льдов северного ветра. Ему хотелось показать ей все, что он видел, и рассказать, о чем он знает. Он был взбудоражен этим. Они не замечали времени, для них его как будто не существовало. Они были заворожены друг другом. Северный ветер тоже рассказывал о своей стране, но рассказ ее был не таким живописным. Айсберг таял. Никто и не заметил, как он уменьшился до совсем маленьких размеров. Осталась всего лишь небольшая часть от северного ветра. Южный ветер испугался и принялся дуть, что есть мочи, обратно, но было поздно. Северный ветер с печалью еле слышно прошептала: «Мы уже не успеем обратно. Времени у меня мало.
Так покажи мне еще больше. Я хочу видеть все, о чем ты рассказывал. Покажи мне пустыню. Как можно бережнее он помчал ее дальше. Наконец они долетели в пустыню, пески которой были раскалены. Лишь быстрые ящерки юркали в норке отсиживаться до вечера. «Как прекрасно!» — чуть слышно молвила северный ветер. «Как же жарко!» Они оглядывали бескрайнюю пустыню. Южный ветер держал северный в руках, ведь она ослабла, и никакие грозы теперь были не страшны. Она смотрела в его светло-карие глаза. Сквозь его жаркие пальцы капал северный ветер, образовав большую лужу. Вскоре она растаяла, оставив лишь прохладу на его руках и бурю странных чувств в его сердце. Южный ветер надолго заплакал сильным дождем. И спустя много лет на этом самом месте образовался незасыхающий оазис посередине пустыни. Он был бережно сокрыт от посторонних глаз высокими барханами. Южный ветер часто заглядывал в этот оазис и оберегал его. Путники, нашедшие его, чувствовали там всегда лишь легкие, ласковые дуновения. И с тех пор был этот оазис в любую жару прохладным и стылым, радуя редких гостей и животных.